Аппарат начал, короче, включать. Что он начал включать? Он включать начал фотографии. Ну, видимо, свежезаряженные батарейки, что-то типа этого. Это у нас такой костер. Собственно говоря, трехуровневый таежный. Жерди ни хрена не горят. И шалашиком наложена мелочевка. И, собственно говоря, благодаря мелочевке разгорелись вот эти жерди очень хорошо. И костер горит уже, наверное, минут 40. Костер высотой аж 40 сантиметров. То есть, ну, достаточно много. Вот. И где-то 30 на 30 сантиметров у нас ядро. Билентайн 2016.